Тот ураган прошел, нас мало уцелело. На перекличке дружбы многих нет. Я вновь вернулся в край осиротелый, в котором не был 8 лет. Кого позвать мне? С кем мне поделиться той грустной радостью, что я остался жив? Здесь даже мельница, бревенчатая птица, с крылом единственным стоит, глаза смежив. Я никому здесь не знаком, а те, что помнили, давно забыли. И там, где был когда-то отчий дом, теперь лежит зола да слой дорожной пыли. А жизнь кипит! Вокруг меня снуют и старые, и молодые лица, но некому мне шляпой поклониться, ни в чьих глазах не нахожу приют. И в голове моей проходят роем думы. Что родина? Ужели это сны? Ведь я почти для всех здесь пилигрим угрюмый. Бог весть с какой далекой стороны. И это я, гражданин села, которая лишь тем и будет знаменита, что здесь когда-то баба родила российского скандального пиита. Но голос мысли сердцу говорит, опомнись, чем же ты обижен? Ведь это только новый свет горит, другого поколения ухижен. Уже ты стал немножко отцветать. Другие юноши поют другие песни. Они, пожалуй, будут интересней. Уж не село, а вся земля им мать. Вот вижу я, воскресные сельчане у волости, как в церковь собрались. Корявыми, немытыми речами они свою обсуживают жизнь. Уж вечер жидкий позолотой закатом брызгал серые поля, и ноги босые, как тёлки под ворота, уткнули по каналам тополя. Хромой красноармеец ликом сонным в воспоминаниях морщиня лоб рассказывает важно об удём. А то, как красный отбили перекоп. Уж мы его и эдак и розеток, буржуя этого, которого в Крыму и клёны морщатся усами длинных веток, и бабы охнут ночную полутьму. С горы идёт крестьянский комсомол, и под гармонику, наяривая рьяно, поют агитки бедного Демьяна веселым криком оглашая дол. Вот так страна! Какого ж я рожна, рав в стихах, что я с народом дружен. Моя поэзия здесь больше не нужна. Да и, пожалуй, сам я тоже здесь не нужен. Ну что ж, прости, родной приют. Чем сослужил, и тем уж я доволен. Пускай меня сегодня не поют. Я пел тогда, когда был край мой болен. Приемлю все, как есть, все принимаю, готов идти по выбитым следам. Отдам всю душу октябрю и маю. Но только лиры милой не отдам. Я не отдам ее в чужие руки, ни матери, ни другу, ни жене. Лишь только мне она свои вверяла звуки и песни нежные, лишь только пела мне. Цветите, юные, и здоровейте телом, у вас иная жизнь, у вас другой напев. А я пойду один к неведомым пределам, душой бунтующей навеки присмирев. Но и тогда
когда по всей планете пройдет вражда племен, исчезнет ложь и грусть, я буду воспевать всем существом в поэте шестую часть земли с названием кратким «Русь».